Как получить кучу звуковых эффектов бесплатно? Для начала нам нужно зайти вот на вот этот сайт filmcracks.com. И здесь будет огромное количество паков, вот я их качаю. Правда, у них есть один минус, они качаются очень долго, очень долго. Ну, а если ты действительно заинтересован в том, чтобы скачать эти паки, напиши в комментарии, там, допустим, «хочу пак», и если у вас таких будет больше 50 человек, я с кайфом скидываю, как их скачать бесплатно. Потому что эта штука стоит $150. За бесплатно я эту информацию не отдам. Меня не волнует.